Новий рік, Різдво. Треба щось подарувати моїм рідним і друзям. Що ж мені їм вибрати? Привіт! Я можу тобі чимось допомогти? Так, скажи, ця іграшка сподобається моїй бабусі? Гарна робота, але не твоя. Я думаю, що твоя бабуся більше б зраділа, якби ти зробила для неї щось своїми руками. Две візьмемо з тобою ось це. Я навчу тебе ліпити дракончика. Я знаю, що дракон це символ 2012 року за східним календарем. Правильно, розумна дівчинка. А що означає дракон? Кажуть, що дракон приносить вдачу тим, хто народився у його рік. Але я скажу так: все, що ти зробиш власноруч від щирого серця і з любові, теж буде щасливим талісманом для всіх. Кому це подаруєш, тоді давай швидше навчимося ліпити дракончики. Бо мені їх треба подарувати усім, кого я люблю. На сьогоднішньому занятті ми робимо вот такого дракона. Нам понадобиться зелений, жовтий, красний і білий. Беремо зелений. весь. Достаємо. Берем кусочек желтого. Вот такой вот кусочек. И смешиваем с зеленым. Смешиваем так, чтобы получились разводы. Отрываем вот такой вот шарик. Это у нас будет голова. Делаем красивый шарик. С шарика мы делаем вот такую вот капелечку, как грушу. Только вот так, посерединке. Теперь берем стек и делаем ротик ротик носики. Берем глазки. Вставляем глазки. Берем массу. Отрываем такой кусочек. Ложим в коробочку. Из этого делаем шарик. Из шарика мы делаем вот такую грушу с одной стороны и вот такую длинненькую, это будет у нас хвост, как капельку, как морковку с другой стороны. Согнем, сверху всунем зубочистку, вкрутим. Возьмем желтый. Из желтого делаем каплю. Длинненькую такую капельку. Приплюснем ее. Возьмем ножнички. И порежем на кусочки. Берем туловище. И крепим наши кусочки по очереди. Сверху вниз. Оставляем промежуток. Берем инструмент и делаем на каждом кусочке вот такие полосочки по краю. Берем голову и одеваем на зубочистку. Дальше берем желтый и делаем тоненькую колбаску. Вот mm -hmm. такую. Можно немножко тоньше. Mm -hmm. Берем нашу колбаску и ложим на хвостик, на нашу спинку. Лишнее убираем. Берем ножнички и режем. Берем красный, отрываем вот такой вот шарик, делаем его гладеньким. Из шарика делаем овал. Вот такой небольшой, как колбаска. Придаем немножко. Возьмем каталочку. И раскатаем. Возьмем нашего дракона и оденем. Теперь берем белый и делаем тоненькую колбаску, небольшой кусочек. Берем нашу колбаску, которую мы сделали, обкручивать вокруг нашей жилеточки такой. Тоже лишнее обрезаем. И по всему белому делаем точечки, берем зеленый, один шарик отрываем, второй такой же, это будет у нас ручки, и еще два чуть побольше. Берем шарики, которые побольше, делаем каплю, такую как грушу у нас, прижимаем немножко ее. И крепим вот сюда, это будет у нас ножки. Берем следующий шарик. Делаем вот такую колбаску. С одной стороны придавливаем и режем пальчики нашему дракону. Нашу ручку крепим в лукавчик. Берем красный. Нам нужно взять Два вот таких вот шариков шарики немножко удлиним вот так вот немножко возьмем белый сделаем колбаску сделаем вот так вот на одном шарике лишнее отрежем помогаем. и на втором и прикрепим нашему дракону ножки. Возьмем два шарика маленьких беленьких и прикрепим наши ножки, балабончики такие. Возьмем зубочисточку, сделаем дырочки. Берем красный. Открываем вот такой вот шарик. Делаем капельку. Вот. Придавливаем ее. Берем белый вот такой вот шарик. Делаем. Сгибаем нашу капельку. Делаем молопончик потом опять берем белый, делаем колбаску, обкручиваем вокруг нашей шапочки, надеваем дракончику, берем инструмент, сгибаем вот так вот. Берем зубочисточку и делаем дырочки. Берем фольгу. Делаем вот такой вот шарик из фольги. Берем еще кусочек фольги. Вот такой вот. Положим вовнутрь шарик. И обворачиваем фольгой. Это у нас будет такой подарок берем красный делаем тоненькую колбаску обкручиваем вокруг нашего подарка потом берем желтый делать будем красивый бант делаем шарик, шарика делаем вот такую колбаску. Приплюснем немножко. Раскатаем. Так, возьмем инструмент. С одной стороны вот так сделаем. С другой. Потом согнем. Возьмем беленький делаем небольшой шарик. Положим в серединку бантика и приедаем. Возьмем наш бантик и прикрепим к подарку. И положим подарок в ручки дракона. А вы хотите здивувати своих родных и близких? Дивовижними речами тоді зробіться своїми руками, і ви обов'язково порадуєте всіх. Прислухайтеся до наших парад! Щасливого вам нового року і різдва!